Добрый день. Сегодня 20.05.23 года. Этот ролик я хочу посвятить автолюбителям. Причина, значит, свистит ремень. Часто у многих свистит ремень на автомобиле. Но я заменил, поставил новый ремень. Чуть-чуть время прошло, опять свистит. Опять заменил новый ремень. Думаю, натянуть его сильнее. Будет нельзя, тоже там нагрузка на подшипники идет. Поехал, значит, к ребятам в мастерскую. Они говорят, у тебя машина старая, надо менять, значит, шкивы. Они говорят, уже смотри, зеркало, старые шкивы менять. Ой, блин, шкивы менять, это там надо приподнимать, двигатель вытаскивать. Или там как-то его, короче, это морока целая. Эти шкивы надо найти. Короче, это по деньгам попадаешь, капитально сразу. Можете посчитать, что сколько работать, сколько шкивы стоят, еще их найти надо. Сейчас такая ситуация у нас тут. Хотя найти можно. На разборках можно есть. Но опять ты возьмешь старый шкив, он весь зеркальный, полированный. И опять какое-то время опять начнет свистеть. Они, говорят, шкивы, говорят, стерлись, говорят, уже смотри, зеркальные, говорят, и говорят, ничего не сделаешь. Думаю, блин, как думал. Значит, я расскажу. Нашел я способ, как очень просто, очень дешево. И вот я уже ездил, год проверен этот метод. Убирается свист ремня. Вообще элементарно. Чуть-чуть буду рассказывать поэтапно, потому что, чтобы вы поняли, там нюансы есть. Значит, я один, второй ремень поменял, подтягивал, натягивал. Думаю, может быть, масло где-то капает. Думаю, может быть, что такое, свистит. Думал, наверное, масло или что. Смотрю, да вроде нет. Там уже брал, короче, и силиконовый вот это. Короче, мучился я года 2, блин. Потом я все-таки решил, думаю, надо шкивы как-то поцарапать. Эти шкивы, старые, менять их, неохота. Думаю, как-то их надо поцарапать. Думаю, чтобы они зацепление будет лучше и не будут прокручиваться. Блин, опять это Peugeot у меня. Там, получается, шкивы идут. И, туда не подлезешь никак. Это снимать, это что-то поднимать. Я думаю, блин, машина старая. Думаю, как же сделать? Кстати, способ работает очень надежный, очень простой. И задонатьте. Потому что ситуация у нас тут непростая. Он вам поможет, вы сделаете 3 копейки цена. Поможет, потому что я ездил, а мне тоже будет. Вы сэкономите $100-200 на этой канители, а 3 копейки затратите. Поэтому там будут, не забудьте задонатить. И, значит, что думаю делать? Чуть-чуть, немного там у меня был товарищ, он химию знает. И меня кое к чему научил. Я смотрю, у меня стоит электролит. Электролит стоит. Я взял, значит, такую проволочку. Сюда чуть-чуть поролончика такого тонкого, на нитку замотал. Набрал, значит, я электролита, в пластиковый стаканчик. Макнул электролит туда. Подошел, значит, аккуратно, чтобы не капало, нигде на краску не попасть. Подлез туда к ремню, к шкиву, просто к одному шкиву подлез, помазал чуть-чуть, вытащил, завел. 30 секунд машина поработала, выключил. Опять макнул. В электролит серная кислота, продается, которая в аккумуляторы в машины заливается. Опять промазал. Опять включил, 30 секунд машина проработала, выключил. Что это дает? Дело в том, что электролит, серная кислота, она делает чуть-чуть шершавый металл. Понимаете? Он чуть-чуть такой шершавый становится. Там электролитера буквально, он же идет не чистый, он чуть-чуть металл
шершавенький идет. Главное, нигде закраску не задеть, ничего. Проверено, ни хрена этим шкивам нет, ни хрена ремню нет. Работает отлично. На ночь это делайте, вечером это делайте, машину оставили. Значит, помазали, 30 секунд проработала она, чтобы прокрутила. Еще раз промазали, 30 секунд проработала, оставили. Утром пришли, завели, поехали. Значит, смотрите, зарядили аккумулятор обязательно перед этим. Почему? Казалось бы, при чем тут аккумулятор и, блин, шкивы? Дело в том, что когда аккумулятор разряженный, генератор на себя тормозит, и ремень проскальзывает. А нам надо, чтобы, как бы, вот первый день-два вы ездили, чтобы генератор не сильно сопротивлялся там. Сильно, когда разряжен аккумулятор, генератор сильно сопротивляется, и как бы, ну вот так сделайте, зарядите аккумулятор перед этим. Поездили дня 3-4, смотрите, чуть-чуть подсвистывает, может чуть-чуть подсвистывает. Опять помазали, значит, налили вот, ну, бутылка, обрезали бутылку из-под воды. Налили чуть-чуть, там, грамм 20 или 3 литра. Тут поролончик на проволочке, мкнули, поролончик на веревку завязали. Опять подлезли, подмазали, на ночь это делайте. Не переживайте, ни хрена не съест он эти шкивы, эта кислота. Там она чуть-чуть сделает поверхность не зеркальную, а чуть-чуть шероховато. Этого хватает. Посмотрели, если надо, подтянули чуть-чуть ремень. И вот так вы сделаете, потом 3 дня 4 поездите, опять сделаете. На ночь, это чтобы машина ночью стояла. Реакция чуть-чуть шла. Посмотрели чуть-чуть, если надо, потянули. И вы забыли за этот свист ремня. И не надо ни шкивы менять, ни хрена не надо. И подлазить, и снимать. Что я думал, их надо как-то чуть-чуть сделать, чтобы они шероховатые были. Потому что, ну, они бы так... Ну, ясно, что зеркало там еще выработанные шкивы. Ну, ремень проскальзывает. Вот эта тема конкретно работает. Проверено. В следующем видео я расскажу, у меня не включалась, короче, коробка, я мучился. Думал, блин, уже хотели мне разбирать коробку. Тоже очень просто оно решается. Там расскажу, прям покажу видео, как я там делал. Поэтому этот метод я рассказал надежный, проверенный. Если вам, вот сделайте, если вам реально это поможет, вот не забудьте меня задонатить. Все, будьте здоровы, всем мирного неба над головой. Всем удачи. Работая с электролитом, соблюдайте все меры безопасности. Заранее разведите пищевую соду с водой, вдруг попадет в глаз или куда-то, чтобы быстро сразу промыть. Пищевая сода нейтрализует кислоту. Всем удачи. Если на одежду попадет, тоже, кстати, испортит одежду. Будьте осторожны.